являюсь автором современной поэзии, и с недавних пор тоже вступила в литературное объединение «Галактика». Спасибо вам, что пригласили меня. У меня есть очень много стихов про осень, потому что это мое любимое время года. Я родилась в сентябре, вот, и написала много стихов. Давайте я за несколько раз прочитаю. Во-первых, осень для меня начинается, ее предвкушение уже в августе. Вот одно из моих старых и очень любимых произведений. Август дивным своим явлением звезды яркие с неба сбросил. Легким ласковым вдохновением ночью стелется запах осени. Август, как выходной последний, перед долгой рабочей неделей. Предвкушение поры осенней так беспомощно не подделен. Лето знойное тушит свечи, дни свои, как мечту, уносит. Август, будто воскресный вечер, на часах уж без четверти осень. Осень, право, уже не дремлет, первый месяц свой в путь готовит. Он покорно считает время, только нужный момент уловит. Как зайдет на престол неслышно, словно лишним быть не желает. Ветви кленов раскинув пышно, бабьим летом нас утешает.